Доброе мирное время суток, мои дорогие уважаемые подписчики, гости канала. Всех рад приветствовать на своем канале. Если вы еще не подписались, подпишитесь, поставьте лайки. У нас сегодня новые видео, я их сниму два. Есть покупки маленькие у населения, небольшие. И сегодня мы с вами находимся на металлобазе. И вашему вниманию ретро-автомобили, которые я сегодня обнаружил на металлобазе. Смотрите, вот такая вот Победа. Состояние сильно плачевное. Давайте посмотрим, что у меня в середине есть. Вся она полностью гнилая. Металл очень крепкий здесь. Смотрите, видно, заросла полностью. Сиденья погнили. Все погнило. Природа ее полностью поглощает. Можно так сказать, свои объятия. Вот такое вот в середине. Конечно, уже реставрации этой машины уже не принадлежит, потому что сделать реставрацию очень дорого. Вот такая вот машинка, ребятки. Вот такая вот тоже Победа стоит. Такой вот у нее внутренний мир. Колеса, сиденье, все здесь навалено прямо в нее. Какой-то вот старый мотор, видите. Может быть, даже это от него. Этот мотор. И вот такой вот мотор вы видите тоже здесь. Прибор, панели, вот прибор. Ой, паутина здесь такая. Все, природа ее просто уже кушает. По чуть-чуть. Вот такая вот Победа вашему вниманию. Вот такая вот еще одна машинка, ребятки, есть. Смотрите. Вот такая вот машинка. Но здесь более-менее еще она, дверки не открываются. Багажник. Вот такой вот логотип фирмы. Москвич 407. В отличном еще состоянии. Родная краска сохранилась. Все в середине. Здесь вот такой вот ее внутренний мир. У меня на обзоре вы видели видео, которое я снимал. Есть такой Москвич в отличном, хорошем состоянии. Смотрите, даже вот такой вот логотип. И вот смотрите, тоже вот логотип. Также вот смотрите, тоже Победа. Все полностью заросло. Видите ее, да? Природа поглотила ее. Здесь то же самое, паутинка. Вот такая вот машинка у нас, ребятки. И еще покажу вам, вот есть Волга. Вот такая вот Волга. Вот ее тоже логотип. В середине. Посмотрим. Открывается. Вот ее панель приборов. Руль. Здесь немножко поселились осы. Летают осы. Надо быть очень сильно аккуратным, чтобы они нас не покусали. Вот такой вот логотип. Старая машинка. Зеркало битое. Вот такая вот машинка тоже. Это, наверное, какая-то иностранная. Или может быть тоже Волга. Универсал. Вот смотрите, видите? Все поглощает природа. Жарко. Природа не стоит на месте. И вот этот вот, запомнили машинку, вспоминаете? Это легендарный Запорожец. Ребята, колесики не накачанные, все спустило, все нужно делать реставрации, но она стоит. Стоят такие вот машинки. Вот она. И вот такой вот тоже Волга. ГАЗ. Смотрите, какой у нее логотип. Машинки сохраняются на базе полностью. Стоят. Это, можно сказать, частная такая коллекция автомобилей. Вот она. И Запорожец. Вот такой вот. 60-х годов. Тоже его все дерево поросло. Все полностью
не подойти к нему, не пробраться, ребятки. Вот такие вот видео. Смотрите, вот такая еще Волга с таким вот логотипом. ГАЗ. Хромированные детали. Видите, хромированные детали. Волги я тоже снимал, их у меня есть видео, можете посмотреть. Смотрите, даже легендарный олень сохранился. Вот так вот, ребятки, такая вот краска. Ну, я думаю, что это родная краска его. Состояние такое себе. Конечно, нужна реставрация. Полностью всем автомобилям нужна реставрация. Это Запорожец, Волги. 3 Волги у нас, Москвичи, Победы. Все нужно почти полностью проводить реставрацию этих автомобилей. Вон вдалеке еще вижу тоже. Смотрите, видите, тоже Победа. Volkswagen старый. Вот такое вот видео, ребятки, у нас получилось. Вот такой вот обзор таких вот автомобилей. Понравилось видео, ставьте лайки и подписывайтесь на канал. Все, ребятки, хорошего, мирного вам трудового дня. Добра, здоровья и удачи. Все, пока, до новых встреч в эфире, до следующего видео. Сегодня их будет 2, ребятки. Все, пока, удачи.